Дейзар Хорзеристу. Добрый вечер, Осетия. В прямом эфире программа «Добрый вечер, Осетия». И сегодня мой гость – министр юстиции Республики Южная Осетия Олег Гаглоев. Добрый вечер. Добрый вечер. Олег, давайте нашему зрителю пока расскажем о направлении деятельности Министерства юстиции, чтобы они уже понимали, о чем мы будем говорить. Ну, на самом деле у Министерства юстиции довольно широкий спектр направлений деятельности. Это и адвокатура с нотариатом, это в целом законодательство, правовая экспертиза проектов нормативно-правовых актов. Это и некоммерческие организации, это и государственная гражданская служба на сегодняшний день. Это и вопросы, касающиеся принудительного исполнения, это и исполнение уголовных наказаний. Это касается и в данном случае те функции, которые сейчас выполняет служба государственной регистрации кадастра и картографии, это регистрация регистрация имущественных прав. И кроме того еще и регистрация ведения реестра наименований географических объектов. То есть спектр довольно широкий, тут я вкратце основные обозначил, но достаточно широкий спектр направлений деятельности. И у вас хватает специалистов на все это? Специалистов хватает, ребята работают, они в этом смысле молодцы, все хватает. Стараемся все хватить без каких-либо пробелов и изъянов. Олег, скажите, пожалуйста, вот за время вашего прихода, что вы успели сделать вот до сегодняшнего дня? Большую часть, скажем так, мы начали работать по ряду направлений, которые были ранее не охвачены. Мы в данном случае ведем по ним работу, только начали, кое-что мы успели поправить, кое-какие законопроекты уже внесли в парламент, были приняты, но все еще впереди. Основной пласт работы мы только начали, в прошлом году, в качестве примера, один из таких емких законопроектов, над которым мы сейчас работаем, это проект земельного кодекса. Мы начали работать над ним еще летом. Будем надеяться, что к середине текущего года мы внесем его в правительство. Давайте вот немножко нашему зрителю расскажем, как у нас создается закон и как его потом Минюст контролирует, вот этот закон. То есть имеется в виду законотворческой деятельностью, кто у нас занимается? Законотворческой деятельностью, законопроектной деятельностью занимаются все органы исполнительной власти, но по Конституции, конечно, правом законотворческой инициативой обладают президент, парламент, в лице отдельных депутатов правительства, суды, по отдельным вопросам прокуратура и Центральная избирательная комиссия. Но, конечно, правительство не само готовит проекты готовятся в отраслевых органах исполнительной власти. Что касается Минюста, то Минюст готовит по своему спектру направлений законопроекты. Кроме того, на нас возложена еще и правовая экспертиза тех нормативно-правовых актов, которые готовят другие отраслевые ведомства. Прежде чем их внести в правительство, они направляются и к нам, и в аппарат правительства, и в администрацию президента для получения правовой экспертизы. И потом, когда это все собирается, когда это все, на проект получены все экспертизы, проект вносится в правительство рассматривает данный проект и после одобрения направляет в парламент. После чего в парламенте также проходит своя процедура, предусмотренная, расписанная в регламенте парламента. Там и аппарат парламента активно задействован, депутаты сами. Уже после этого выносится на сессию, минуя комитет и президиум. После голосования на сессии законопроект направляется президенту для подписания и обнародования. И потом Минюст что с ним делает? Минюст в данном случае уже функционал, скажем так, Минюста завершается. Единственное исключение, конечно, если это законопроект и закон, который касается нашей сферы деятельности. Тогда уже мы по нему работаем, мы исполняем данный закон. То есть имеется в виду, что если человек почувствовал, что по закону он прав,
то вместо того, чтобы идти там в прокуратуру или там другие правоохранительные органы, он может прийти в Минюст для того, чтобы с Не вами всегда. посоветоваться, разобраться с этим законом? Посоветоваться можно всегда, мы никому не отказываем, посоветуем, что И делать. получить от вас какую-то Да, экспертизу можно будет получить? Что? не всегда. Если касается нашей сферы деятельности, то да. Но если касается вообще, мы можем посоветовать человеку, куда обратиться, как защитить свои права. Но, конечно, для защиты собственных прав лучше обращаться с правоохранительным органом. То есть прямо можно идти да. в суд? В некоторых случаях в суд, в некоторых случаях в прокуратуру, иные правоохранительные органы, в зависимости от ситуации. Общей какой-то, скажем так, общего рецепта нету. В каждом случае нужно делать по-своему. Вы сказали, что адвокатура и нотариальные конторы тоже относятся к вам. Какие работы вы проводите с ними? В первую очередь задача Минюста – это надзор, осуществление надзора за деятельностью адвокатуры и нотариата. Кроме того, у нас большая часть нотариусов на сегодняшний день – это государственные нотариусы. Мы, помимо того, что осуществляем надзорные функции, помимо этого еще обеспечиваем их деятельность. Вот. Что касается адвокатуры, то они более свободны у нас все-таки. Мы надзираем за их деятельностью, мы ведем реестр как адвокатов, так и нотариусов. Поэтому мы в данном случае выступаем помимо надзорного органа еще и органом, который определяет политику в этой области. Скажите, а вот сколько у нас на сегодняшний день зарегистрированных нотариусов и адвокатов, имеется в виду, которые вот прямо в Минюсте они зарегистрированы? У нас на сегодняшний день 8 нотариусов, это 4 в районах и 4 в городе, 2 частных, 2 государственных. Ну, у нас, я уже неоднократно озвучивал, есть дальнейшие планы по развитию частного нотариата. В частности, в текущем году уже планируем в ближайшее время вносить в парламент проект закона о нотариате. Мы в прошлом году уже вносили, но мы сейчас отзываем наш закон на доработку, чтобы уже внести нормы, касающиеся частного нотариата. И в текущем году мы рассчитываем, что уже в черте города будут 5 частных нотариусов. При этом государственных нотариусов... Это помимо тех, которые есть, Нет, или это плюс к ним? У нас 2 частных нотариуса сейчас и 3 государства в черте города. Это 2 городских и 1 нотариус Цинвальского района. Предполагается, что они все перейдут в частный нотариат для того, чтобы нотариат развивался. Это никак не скажется на граждан, которые пользуются их услугами, за исключением того, что у нотариусов появится возможность предлагать какие-то дополнительные услуги. А как стать нотариусом? Для того, чтобы стать нотариусом, нужно пройти стажировку, сдать экзамены. Опять этим занимается в настоящее время Министерство юстиции, как раз сдать экзамены, и после успешного прохождения при наличии вакантного места нотариуса можно стать уже нотариусом. Адвокатов сколько у нас? Адвокатов у нас на текущий момент активных около 18, около 20. В реестре чистится, по-моему, если память не изменяет, 26-27 человек. Но на самом деле я бы не сказал, что их много. Хотелось бы, конечно, чтобы адвокатура развивалась более активно, чтобы народ знал всех адвокатов, которые у нас есть в реестре, и пользовался активно их услугами. К сожалению, в силу различных причин наша адвокатура не любит публичность, они как-то любят работать уже индивидуально с населением, поэтому зачастую бывают, конечно, люди спрашивают, какие у нас есть адвокаты, да, народ их не знает. Да. И есть у нас вообще коллеги адвокатов? Или да, у нас есть несколько адвокатских образований. В первую очередь у нас есть адвокатская палата, которая является органом, который объединяет всех адвокатов республики. Они активно занимаются, помимо того, что Министерство юстиции занимается надзором за деятельностью адвокатов, этими функциями также сделана адвокатская палата республики. И, например, по тем же пошлинам адвокатским, да, это оплачивается прямо им или как? Это да, это им. Другой вопрос, что они потом часть перечисляют в адвокатскую палату, должны перечислять. Тут уже на практике бывают нюансы. А так, конечно, все им, и, соответственно, они определяют, какие у них... Какие стоимости будут, да, их услуг. Тех и иных услуг. Да.
В некоторых случаях, прошу прощения, прерываю, в некоторых случаях государство предоставляет человеку адвоката, и государство оплачивает услуги адвоката. Бывают такие, можно сказать, адвокаты, которые, ну, в общем, не исполняют своих обязанностей в том формате, Да, и такое и бывает. что с ними делает Минюст? По представлению адвокатской палаты мы их исключаем из реестра, и, соответственно, данный гражданин уже не имеет права заниматься адвокатской деятельностью. И вот этих адвокатов судебные органы всех их знают. Да. И они уже У нас реестр, он публичный, если не память не изменяет, он у нас на сайте Минюста представлен. В этом плане. Места содержания заключенных. Это у нас, можно сказать, одна из таких наболевших проблем, потому что наша уголовно-исполнительная система, она прошла свое развитие, да, неоднократно в нашем исправительном учреждении, колонии проводился и ремонт и так далее, но, положа руку на сердце, надо сказать, что это здание изначально не было предназначено для этих целей. Каждый раз сама жизнь ставит перед нами определенные вопросы, которые мы пытаемся как-то решить в рамках имеющейся ситуации. В будущем, конечно, нужно строить новое здание, которое бы отвечало всем требованиям закона. Ну, имеется в виду за пределами города, да? Ну, конечно. Потому что такое учреждение все-таки должно находиться не в центре города, а где-то. Олег, скажи, пожалуйста, а вот человека задержали, да? Да. И смотря, можно сказать, фильмы, и даже уже в российских фильмах об этом говорят, я с вами не буду разговаривать, пока не будет мой адвокат здесь. Это у нас работает? Конечно. То это, есть, конечно, человек я к чему спрашиваю, чтобы опять не получалось так, что человека взяли, избили, все, и после этого адвокат уже не может даже подойти к нему, не может его работать. Да, к сожалению, у нас бывают эксцессы определенные, но в любом случае каждый гражданин имеет право на защитника, который предоставляется ему, либо он, соответственно, сам нанимает адвоката, сам приглашает своего адвоката, либо государство предоставляет ему адвоката, который оплачивается государством, но в любом случае он имеет право на защитника, который с момента задержания должен участвовать во всех следственных мероприятиях. Во всех допросах, во всех? Да, абсолютно. То есть он имеет полное право на это? Он имеет право ни с кем не общаться без своего адвоката, за исключением администрации, если он задержан, администрации исправительного учреждения. Там уже не идет речь о расследуемом деле, это уже немного другие правоотношения. Скажи, пожалуйста, а вот служба служебных приставов тоже у вас, судебных приставов у вас, да? Да. И как их функции, в чем заключаются их функции, и как они работают вместе? Их основная функция — это исполнение судебных решений. У нас, к сожалению, население не всегда понимает, и бывают нарекания именно к работе судебным приставом, мол, это бывают и какие-то выселения, либо взыскание долгов, но надо понимать, что судебный пристав-исполнитель зачастую даже не знает фабулу дела, суть дела. К нему приходит исполнительный лист из суда с требованием исполнить таким-то образом судебное решение. И он должен его исполнить. Чаще всего это бывают штрафы. У нас сейчас после того, как заработала система, которую ввело Министерство внутренних дел по безопасному городу, кратно увеличилась работа судебных приставов. Это применительно к штрафам, потому что большинство населения добровольно не оплачивает штрафы, потом эти протоколы поступают уже к службе судебных приставов, и уже судебные приставы-исполнители ходят по автолюбителям, которые нарушили. И до сих пор ходят, да? Да. Потому что и зачастую бывает такое, что человек не зарегистрирован по месту, не проживает по месту регистрации, приходится искать человека, учитывая, какие у нас штрафы на самом деле мизерные по сравнению с теми же российскими, иногда бывает даже дешевле самому заплатить эти деньги, нежели... Чем его искать? Да. К сожалению, нам это сейчас смешно, но... А будет ли применен та же процедура, которая работает в России, что они не могут выехать за пределы республики? Мы периодически применяем эту процедуру. Другой вопрос, что все мы знаем, какова процедура пересечения госграницы у нас в руке. И не всегда наши пограничники способны отфиксировать, что это именно тот самый гражданин, на который наложен запрет на выезд.
То есть имеется, что не Иногда. оплатил кредит, не оплатил там Да. штраф в этом плане. Штрафы, Но алименты. он будет кредиты. работать. Мы над этим работаем, чтобы эта мера была эффективнее. И чтобы можно было, что уже и эти штрафы и налоги, они шли уже прямо в бюджет Ну, в государства. любом случае, они больше, конечно, идут в бюджет, в зависимости от того, если это штраф, то, конечно, штрафы, если это алименты, то, соответственно, соответствующим детям или супругам. Последние несколько лет уже, можно сказать, несколько лет в наш обиход уже пошла госслужба. Такое слово, государственный служащий. Что это за человек, чем он должен заниматься, чем он не имеет права заниматься, и как госслужба работать должна. Ну, госслужба у нас появилась только в 2020 году, гражданская служба, потому что государственная служба на самом деле состоит из трех частей. Это военная служба, правоохранительная служба или иной вид службы, как сейчас это модно называть, и, соответственно, гражданская служба. Если с военной службой, с правоохранительной службой у нас население уже давно знакомо и знает, что это, какие ограничения есть, какие запреты, то с гражданской службой немного сложнее. Закон вступил в силу в 2021 году, только вот 1,5 года, неполных 2 года, и периодически возникают определенные сложности. Были сложности при переходе на государственную службу, есть сложности уже в процессе прохождения государственной службы. Что касается ограничений и запретов, в некоторых случаях, к сожалению, законодатель допустил определенные ошибки и нечетко отрегулировал определенные моменты в законодательстве, поэтому бывают коллизии. Мы сейчас работаем над тем, чтобы это более четко прописать. Но, к сожалению, не все государственные гражданские служащие поняли, что государственная служба, система государственной службы связана не только с повышением зарплат, но и с определенными обременениями. Это и ограничения, и запреты, которые накладываются на гражданские служащие. Это заниматься другой оплачиваемой деятельностью только с разрешения работодателя. Это, скажем так, свобода перемещений в определенной мере, в том числе за пределы республики. Не только за пределы республики, у нас упрощенные, скажем так, поездки в упрощенном порядке в Российскую Федерацию, то уже в иные страны, там уже в зависимости от случая. То есть, тоже есть свои ограничения. Ну да, так же, как госслужащие России, например, не имеют права вылетать за границу отдыхать. Отдыхать можно, но опять же по определенной процедуре. Нужно уведомлять руководителя, нужно ставить в известность и так далее. Вот и не во все страны. Вот с момента вашего прихода, с какими проблемами вы столкнулись? На самом деле... Помимо того объема работы, который на вас свалился. Объем работы всегда, наоборот, в плюс. Главное, чтобы была работа, которой нужно заниматься. У нас звонок, давайте послушаем вопрос. Алло. Алло, здравствуйте. Это из района Северный. Меня зовут Лиана. Я бы хотела узнать, где находится жилищное управление в самом районе Северный. Жилищное управление в самом районе Северный. А у нас есть вообще жилищное управление? Смотря что подразумевается. А что вы подразумеваете под этим? Что я подразумеваю? Да. Я жилищное управление подразумеваю на законном основании в районе Северный, где находится, что было написано ЖЭК. Понятно. Ну, потому что жилищное управление, я так понимаю, в первую очередь речь идет, и телезритель имеет вопрос эксплуатирующей организации, которая бы эксплуатирует обычно многоквартирные жилые дома. У нас, насколько я знаю, в городе только одна организация, которая занимается. Не знаю, есть ли у них филиалы по районам города. По-моему, нету по районам. Я понял суть вопроса, потому что с района Северный надо по каким-то мелким вопросам ехать в центр города и решать этот вопрос, тратить на это все свое свободное время и потом возвращаться обратно и ждать, когда это все случится. Я понимаю, зрители, к сожалению, в данном случае Министерство юстиции не поможет. Тут, наверное, надо обратиться в администрацию города, чтобы они с подведомством своим государственным унитарным предприятиям нашли выход из данной проблемы и уже, наверное, либо представительство открыли по районам города или как-то оставили контактные данные. Я думаю, что если они сделают контакты, имеется в виду горячие линии в этом плане, и каждый подъезд будет иметь вот эту табличку, что вы можете позвонить по таким-то вопросам. Или прикрепленные есть по каждому району. Чтобы они подъезжали уже, чтобы люди не выезжали, потому что на самом деле она права. А если инвалиды,
А если люди Конечно. преклонного возраста, то им тратить свое время на переезды вот в этом плане. И Это то сложно. Это сложно бывает. Спасибо за вопрос. Так, с какими проблемами столкнулись? Проблема на самом деле, помимо разного характера, есть проблема с объем работы, это хорошо, нужно, соответственно, иногда бывают сложности с непониманием если мы речь идем, например, о государственной гражданской службе, сложности с непониманием и некоторых государственных служащих с необходимостью соблюдать закон. Наверное, это проблема у нас общереспубликанского уровня, с непониманием непониманием необходимости правопослушности, точнее выразиться, с необходимостью правопослушного поведения у нас сталкивается наше население, они не понимают необходимости. У нас привыкли иногда банально дорогу переходить в неположенном месте, а то, что те плюсы и минусы, которые есть от такого поведения, зачастую наш народ не всегда понимает. То есть правовая грамотность у нас отсутствует? Я бы не сказал, что все-таки отсутствует, она есть на определенном уровне. Другой вопрос, что эта грамотность весьма низкого уровня. Над этим нужно работать, это задача и Министерства юстиции, это задача и других органов в государственной власти. Потому что народу, наверное, уже с младенчества, со школы вряд ли с младенчества, с детства это неписанный закон, имеется в виду, когда тебе родители говорят, что нужно делать и что нельзя. В любом случае, могу привести пример. Все мы знаем, что каждый день наши сотрудники государственной автоинспекции, они выполняют благое дело. Каждое утро мы встречаем их около образовательных учреждений. Да, они провожают детей до школы через дорогу. Да. Но надо обратить внимание на такой момент. А как они провожают детей через дорогу? Через пешеходному переходу, который находится, как правило, рядом, либо они перебегают просто через дорогу. То есть, да. То есть ребенок с детства привыкает перебегать дорогу. У нас звонок опять, послушаем. Алло. Алло, добрый вечер. Алло, добрый вечер. От телевизора отойдите, пожалуйста, чтобы вас было слышно. Алло, слушаем. От телевизора отойдите чуть-чуть. Ома телевизора гецин фалдарах изут. Кусам. Кусам афорстама. Бузник. Тут надо смотреть конкретную историю, конечно, конкретный случай, но в некоторых случаях это возможно. Это возможно. Да. Если в решении суда это Если записано. есть решение суда о том, чтобы, например, выселить, либо, соответственно, наложены обеспечительные меры, то, соответственно, судебный пристав должен прийти и опечатать данное помещение. Вопрос был, если хозяина нету. В данном случае, если даже с хозяина нету на месте, и есть судебное решение, есть соответствующее судебное решение, то судебный пристав его обязан исполнить. Поэтому я говорю, нужно смотреть конкретный случай. Мы не знаем, где в данном случае находился хозяин. Он находился, может быть, вышел в ближайший магазин, а может он отсутствует в республике. Поэтому он приезжает в смысле того, что тут вопрос может быть чисто такой житейский, логический в этом плане, что приезжает он поздно ночью, хочет зайти в свой дом, а он опечатан. И он не понимает, что им с ним делать. Такое право есть. Другой вопрос, что мы, как правило, наши приставы так не поступают. Если у телезрителя есть конкретный пример, конкретный случай, то может ко мне подойти, мы посмотрим, почему наш судебный пристав поступил таким образом. Мы говорили о правовом, о правовой грамотности. Правовая грамотность, нужно ее воспитывать. И в данном примере, приведенном мной, сотрудники МВД, они делают благое дело, но, к сожалению, немного перебарщивают, я бы сказал. И таких случаев у нас много. И надо начинать, я возвращаюсь к тому, с чего начал, надо начинать прививать правовую грамотность все-таки со школьного возраста минимум, чтобы люди понимали, какие последствия несет все-таки
если человек будет нарушать закон, и какие плюсы есть, если все будут действовать в рамках закона. Ну, давайте вот вернемся опять к первому нашему разговору о законе. Да? Закон, он может не дойти до самого законопослушного человека. Почему? Потому что мы с вами прекрасно понимаем, что когда указ президента подписывается, то внизу под законом пишется как бы одна строчка. Закон действует с момента его официального опубликования в средствах массовой информации. Он часто бывает такое? То есть, у нас по Конституции неопубликованный закон не имеет права применяться. То есть, если парламент его даже принял и президент его подписал, если закон не опубликовался, он не действует? Он не действует. До момента опубликования все законы абсолютно не имеют, никто не имеет права их исполнять до того, как они будут опубликованы. Скажите, а сколько у нас таких законов, которые не опубликованы? Сложно сказать на самом деле, потому что иногда 10 есть хотя бы? Вполне возможно. Что есть такие законы? Да, вполне возможно есть такие, потому что в первую очередь мы не можем все проверить, к сожалению, особенно если это касается законов, которые были приняты еще в начале нулевых или в 90-х. У нас зачастую, к сожалению, это наша проблема, связанная с последствиями войны. Даже оригиналов самих законов не всегда не можем найти. Мы такой пример, даже первую редакцию, первую конституцию нашу 1993 года, вот ребята искали, очень долго так и не нашли оригинал. Нашли только газеты, нашли экземпляр газеты, где она была опубликована в свое время, но сам оригинал не смогли найти. Ну, это последствия пожара, который случился в парламенте. Да. И пожара, и войны. Ну, поэтому их надо публиковать в этом плане. И второй нюанс вот этой всей ситуации с публикацией, да, за последнее время я не помню, лет 5-10 уже, по-моему, боюсь соврать, но я не видел закона на осетинском языке, который опубликовался в осетинском издании. Да, с этим есть сложности на самом деле, потому что, к сожалению, юридическая лексика на осетинском языке, она была утеряна. Если еще в советские годы и даже в 30-е годы есть публикации тоже Конституции тех же законов на осетинском языке, то, к сожалению, людей, которые бы так настолько грамотно владели осетинским языком, сейчас очень мало. Не говоря о том, чтобы их было достаточное количество, чтобы закон изначально писался на осетинском языке. Возможно, конечно, переводить его на осетинский язык, что тоже вариант, но, к сожалению, есть с этим проблемы, но над этим тоже работать. И как мы выйдем из этой ситуации? Тут нужно готовить в первую очередь задачу поставить и перед университетом, чтобы грамотные кадры готовились уже не только юристы, но и, соответственно, филологи, которые владеют юридической терминологией на осетинском языке. Вы уже обращались туда? Пока нет, честно говоря. Ну, потому что как-то это один из таких изъянов, который все равно наложит отпечаток в дальнейшем. Да, если мы международные договоры, скажем, переводим на осетинский язык, то ту же самую работу мы могли бы проводить с законами. Другой вопрос, что законов просто количественно больше, не говоря уже о подзаконных актах. Я помню случаи, как бы их публиковали, вот такие случаи, что человек имеет право вообще отказаться от выхода на суд из-за того, что у него нету закона, то есть закона на осетинском языке. То есть имеется в виду, что он может сказать, что я не понимаю по-русски. В суде, человек имеет право на переводчика, но это не связано с тем, что нет закона на осетинском языке. Но имеется в виду, он может потребовать, по какому закону, по какой статье вы меня судите. Дайте мне на осетинском языке, я его почитаю. Не знаю, были ли такие случаи на практике, но теоретически возможно. Это же возможно, что он может сказать, что дайте мне, тогда я буду разговаривать. У нас в любом случае, даже несмотря на это, есть общий принцип. Незнание закона не освобождает от ответственности. Это однозначно. Если закон должным образом был опубликован на одном из двух государственных языков, то, соответственно, он должен быть исполнен. То есть у нас прецедент уже того, что есть у нас такой пробел, что с публикациями у нас вот этот маленький пробел, который задел, он может как бы
наверстаться, как сказать, вот правильно. Имеется в виду, что если закон даже был принят там 3-4 года Конечно, назад, но конечно. не был опубликован, то он может опубликоваться сейчас? Да, у нас были такие случаи. У нас Гражданский кодекс был принят в 2015 году, а был он опубликован, если память не изменяет, только в 2016 году. Или в 2014 году был принят, а в 2016 был опубликован. Так вот, на публикацию его же посылает парламент, я так думаю. Или... Нет, отправляет администрация президента. После подписания уже администрация президента отправляет средства массовой информации. У нас сейчас несколько источников опубликования. Это наши два основных средства массовой газеты. Это Южная Осетия Хурзари. Кроме того, официальными источниками публикования являются их сайты, плюс сайты и президента, и правительства. Сейчас мы ведем работу над тем, чтобы систематизировать сам процесс публикации в электронном виде и хотим включить в этот перечень сайт Министерства юстиции и планируем всю нормативную базу республики опубликовать на сайте Министерства юстиции. При этом важно понимать, что... У нас опять звонок, сейчас продолжим. Алло. Алло, добрый вечер. Алло, добрый вечер. Такой вопрос. Не являюсь ни сотрудником Министерства юстиции, ни подведомственных учреждений, но часто бываю в здании Министерства юстиции по необходимости. И вижу, что в кабинетах сидят очень много людей, то есть в таких стесненных условиях. При этом в здании находятся какие-то разные организации, там арендуемые на первом этаже и на третьем этаже. Можно ли с этим что-то сделать, чтобы было комфортнее и посетителям, и работникам? Спасибо за вопрос. Хороший вопрос. Спасибо на самом деле за вопрос. Это вы так застали все, да? Ну да, мы застали, но мы ведем работу в этом направлении. На самом деле проблема есть. Вот одна из тех проблем, не хотел на этом заострять внимание, но одна из тех проблем, когда я пришел в ведомство, вот в коллективе, в аппарате Министерства юстиции 4 человека, у которых нет рабочих мест. Физически им негде просто сесть за рабочий стол, чтобы они занялись своими непосредственными обязанностями. При этом почему-то каким-то непонятным, загадочным для меня образом часть первого этажа была передана Совету профсоюзов, причем необоснованно, при отсутствии всякой документации, а потом часть из этих кабинетов арендовалась самим министерством. Насколько мне память не изменяет, это был дом профсоюзов. На самом деле... В самом начале строительства. Советские годы, да. Но тут надо понимать, что все-таки вот это здание, это новый объект с 2013 года. Да. Здание восстанавливалось. Есть такой общий принцип, общий правовой, и российские коллеги на это неоднократно обращали внимание, на то, что если на здание потрачен хоть один российский рубль, хоть 1 рубль из федерального бюджета, это здание или этот объект не может быть частным. Они предоставляют деньги в помощь для восстановления именно государственных объектов в первую очередь. Да. Это один момент. Кроме того, у нас есть огромный пласт документов, по которым это здание было зарегистрировано в качестве государственного еще в 2010 году. У нас есть закон, если не память изменяет, 1992 года об экономическом суверенитете, в соответствии с которым практически все имущество, которое было на территории республики и не принадлежало частным физическим лицам, оно автоматически стало государственным. На основании вот этого самого закона в 2010 году суд признал это здание государственным. Я понимаю, что в советские годы в этом здании находился Совет профсоюзов на признать и тот факт, что на текущий момент в соответствии с законом это здание государственное. Вот понятно. Как вы будете избавляться от арендаторов? Мы уже предупредили Совет профсоюзов официальным письмом о том, чтобы они освободили, дали им срок, который истек 13 марта. Сейчас мы обратились в суд для восстановления той документации, сроков по исполнительному производству, чтобы уже официально их по закону выселить. А на самом деле на втором-третьем этаже тоже есть арендуемые? У нас нет, это касается, речь идет на самом деле о первом этаже. На втором этаже у нас в здании располагается служба судебных приставов, на третьем этаже сам аппарат Министерства юстиции, ну и на третьем этаже у нас комитет государственного имущества, скажем так, их просто так не выселишь. Это тоже имущество.
они являются держателями всего государственного имущества, они сами кого угодно готовы выселить. Ну, да, это как бы, на это имеют они право. Да. Скажи, пожалуйста, Олег, вот все-таки у нас ситуация сейчас опять предвыборная в парламент, и уже мы видим, что партии начинают опять регистрироваться, то есть собирать свои собрания, начинают регистрацию делать. Вообще, сколько у нас партий, которые, можно сказать, такие живые? И сколько партий, которые вы будете закрывать? По всем законам имеется в виду. Что... Честно говоря, пока таких планов нет у кого-то закрывать, потому что в рамках проверок, да, выясняется, что та или иная партия, она не соответствует, там либо есть проблемы с численностью, либо с отчетной документацией. В таком случае, конечно, мы обратимся в суд. На текущий момент у нас 7 политических партий, они вовремя сдали всю отчетную документацию, которая нужно было сдать еще в январе. Сейчас идет... продолжается сдача отчетов в налоговую политическими партиями. Там тоже посмотрим, как у них обстоят дела с отчетностью. Ну, да, вы отметили, что сейчас идет процесс создания. Уже 3 оргкомитета провели учредительные съезды. Пока документы, правда, в Министерстве юстиции не были представлены, поэтому нам пока сложно судить, что-то сказать. По тому, что они уже, те мероприятия, которые они провели, мы будем давать оценку уже исходя из представленных документов. Нам сложно судить из того, что да, мы поприсутствовали, наши представители поприсутствовали на мероприятиях, но нам сложно сказать даже исходя из того, присутствовало ли на мероприятиях предусмотренное требуемое законом количество делегатов. По-моему, 100 человек, да? Да, минимум 100 делегатов. Нам сложно сказать, не видя, кого они считают делегатами, нам представят документы, и тогда мы увидим, что данные люди были либо делегатами, либо просто приглашенными лицами, зеваками, которые присутствовали. И тогда мы будем... Кроме того, у нас, я так понимаю, в ближайшее время будет еще ожидается проведение 2 учредительных съездов, потому что у нас на руках 2 заявления от организационных комитетов, поэтому даже будем рассматривать и их тоже. То есть 7, которые у нас есть, 7 у нас есть, 3 еще, уже сейчас провели собрание, и 2 подали да. еще. То есть потенциально 12 политических партий, но это потенциально. Ну да, но я думаю, что это еще не предел. У нас свобода объединений, поэтому если население считает нужным, граждане считают нужным объединяться в политические партии, то это их право. Ну, это никто не запрещает. Единственная просьба, единственное требование от Министерства юстиции четко следовать требованиям закона. Признаю, что закон у нас, к сожалению, иногда допускает определенные сложности и коллизии. Те граждане, которые уже находятся в процессе создания политических партий, они уже несколько раз обращались за консультацией, они просят уточнить, каким образом им действовать, когда есть коллизия права, но мы работаем над тем, чтобы эти коллизии тоже убрать. У нас в процессе, мы готовим сейчас закон о политических партиях в новой редакции, чтобы как раз вот эти все коллизии, которые есть, их снять. Скажите, пожалуйста, а есть у нас еще НПО? Ну, у нас на самом деле все общественные организации, это и есть НПО и НКО. И они все некоммерческие организации. Другой вопрос, что речь, как правило... иноагентах, которые касается, называются в России иноагентами. У нас они инопартнеры, у нас на самом деле в этом направлении детальной работы давно не велось, работа не велась. У нас в реестре инопартнеров сейчас числится 3 организации. 3 организации. Да, и то, если уж пристально посмотреть, на самом деле они тоже в этом отношении не проявляют инициативу, они давно, наверное, могли бы быть исключены из этого реестра. Но проверки вы будете проводить, да? Да, проверки мы, к сожалению, так получилось, так сложилась практика, что основной упор всегда делался на политические партии, и зачастую остальные некоммерческие организации оставались вне поля зрения. У нас есть общественные организации, руководители которых, к сожалению, отошли в мир иной, но они годами продолжают числиться в реестре некоммерческих организаций. Поэтому мы ведем как раз по ним работу. В прошлом году мы ликвидировали 4 некоммерческие организации. В этом году тоже планируем по ним проработать именно по тем некоммерческим организациям, которые фактически деятельность не осуществляют. По
не только политические партии, но и остальные некоммерческие организации должны представлять отчетность, но вот с отчетностью некоммерческих организаций сложнее. Если политические партии в срок представляют необходимую отчетность, то если у нас около 120 некоммерческих организаций, из них в срок сдали отчетность только около 25. Мгм. То есть львиная доля либо бездействует, либо не представляет просто отчетность должным образом. Скажите, вот вы в одном из интервью говорили о цифровизации того, что хотите перевести все на цифру. И как вы это хотите сделать и какие у вас успехи? Ну, к сожалению, у нас еще мы пытаемся найти под это дело финансирование, потому что у нас в любом случае это связано с любая цифровизация связана с немалыми финансовыми средствами. Мы ведем, и мы обращались уже в Министерство юстиции, мы общались с руководством в этом направлении. Ну, идея такая, чтобы оцифровать у нас сфера, которая требует в первую очередь оцифровки, это, конечно, сфера ЗАГС. Потому что у нас есть проблемы, бывают проблемы, когда долго мы можем найти в архивные документы, те документы, которые были у нас еще до военного времени. Было бы идеально это все, если это все было уже оцифровано, и людям не приходилось бы ждать подолгу ответа на свои заявления к нам. Это касается и, конечно, работы кадастра, это касается тех же судебных приставов. Если в России судебные приставы, вся работа судебных приставов зависит и повязана на компьютере, то нашим приставам зачастую у нас она еще на бумаге вся. И у нас идет большой расход той же бумаги. А как у вас работает земельное законодательство, как у нас работает сейчас? Ну, Кадастровая служба, как у вас тоже там работает? Ну, кадастровая служба работает, да, бывают периодически определенные сложности, потому что у нас самая большая сложность, то, что в нашей базе данных, в системе, к сожалению, пока представлено 2-3% от всей республики. В идеале, конечно, нужно все тоже оцифровать, все инвентаризировать, все имущество республики, чтобы она уже была заложена в базу данных. И уже, соответственно, все те проблемы, которые у нас есть сейчас возникают периодически по разделу земельных участков и так далее, они были бы решены. Но это, к сожалению, длительный тоже процесс и опять связанный с определенными финансовыми ресурсами. Ну, как-то вы справляетесь с этим все равно? Ну, по мере тех возможностей, которые есть, мы справляемся. Но в идеале, конечно, нам хотелось другие возможности. Мы работаем с нашими коллегами плотно. Есть определенные, работаем сейчас над программой, есть видение определенное, и работаем сейчас над программой развития сферы кадастра, чтобы, соответственно, и улучшить и материальное состояние ведомства. И это в первую очередь должно сказаться на тех услугах, которые предоставляются населению. Вот в разговоре, вот у нас звонок, сейчас продолжим разговор. Алло. Алло. Алло, слушаем. Звонок сорвался. В разговоре с бизнесменами, выходцами из Южной Осетии всегда звучит так, что я бы вложился в бизнес в Южной Осетии, но у нас, говорит, нет закона. Имеется в виду, я не могу защитить свой бизнес, я не могу получить землю под строительство определенного объекта, потому что нет закона. Насколько это правда? Ну, что касается земельного законодательства, то, к сожалению, да, это правда. Как я уже сказал, мы сейчас плотно работаем над земельным законодательством. Надеемся, что в этом году эти вопросы будут сняты. Но совершенству, конечно, нет пределов. Я понимаю инвесторов, я понимаю их ожидания. У меня в свое время выпускная квалификационная дипломная работа была по этому направлению. Секундочку, на звонок. Алло. Алло. Салам. منم ministru justiției, mai vă prosím că ați găsit hotăr. Кого все это хестамом? Кусам? Mana o hastun huşet mestet hayvan fanda ba fasın şu kuducu sadortları is. Buzdik farset xey.
Это одна из тех проблем, тех задач и первостепенная задача, которую передо мной ставил президент, назначая меня на должность, это работа по повышению денежного содержания и по пенсионному обеспечению лиц, которые проходили службу в УИН и в ССП. Мы сейчас работаем плотно с российскими коллегами. Был достигнут определенный прорыв во время последнего заседания межправительственной комиссии. Мы переговорили со своими коллегами, те возражения, те сложности, которые были, они были сняты. Сейчас ведется активная работа над проектом межправсоглашения, которое уже, соответственно, решит этот вопрос. Если наши коллеги с других ведомств успели заключить в прошлом году, они работать начали несколько лет назад над этим процессом, то мы, к сожалению, начали позже, поэтому планируем в ближайшее время выйти на подписание уже соглашения. Соответственно, будет уже и повышение зарплат. Вот вы упомянули уже работу с российскими коллегами, и я вдруг вспомнил тот вопрос, который я хотел бы изначально тоже задать. Помнится, в 1992 году было принято постановление правительства о том, что на территории Южной Осетии работают также законы Российской Федерации. И в том же году, в мае месяце, в акте независимости Южной Осетии, что на территории Южной Осетии работают законы Республики Южной Осетии. Но у нас до сих пор работают законы, определенной части законы Российской Федерации, так как у нас нет своих законов. Или же они не то что адаптируются, нестыковки бывают там. Есть определенные сложности, я вас поправлю, Тамерлан Да. Ефимович, не правительство, Верховный Совет. Верховный В Совет, 1992 году да. у нас на самом деле, да, действительно есть два акта Верховного Совета от 1992 года. Это январская об аналогии законов и их применение на территории Республики Южная Осетия. Второе — это наш, можно сказать, один из системообразующих актов, Да, акт провозглашения независимости, где четко прописано, что действуют исключительно законы Республики Южная Осетия. Есть сложности в применении, к сожалению, из-за того, что в свое время за этот период не был принят определенный пласт нормативно-правовых актов, наших законов, мы продолжаем действовать, руководствоваться и использовать на практике российское законодательство. Есть определенные сложности, связанные с тем, что, опять же, возвращаясь к земельному законодательству, мы сейчас не можем пользоваться в полной мере российским земельным законодательством, Конечно. что у нас нет права частной собственности на землю, а право частной собственности на землю является краеугольным камнем российского земельного законодательства. Кроме того, есть определенная сложность с тем, что Россия это федеративное государство, а у нас унитарное государство. Есть сложности иного характера, что у нас в некоторых сферах законодательства уже пошло в определенном направлении, немного, скажем так, отличное от российского, и другое законодательство не стыкуется с ним в этой части. Поэтому сложность есть, и, конечно, задача по активному законотворчеству стоит перед нами, перед органами власти, чтобы все те пробелы, которые у нас есть, мы устранили как можно быстрее. Тогда у вас получается не вагон и маленькая тележка работы, а целый эшелон просто. Так и есть. Да. У меня то просто вопрос. Вы с парламентом как работаете? Они вам помогают или закидывают законами? На самом деле они нам помогают, они стараются оперативно принимать те проекты, которые мы направляем. Вот буквально сегодняшний день у нас есть профильный комитет по законодательству, законности и местного самоуправления. Мы с исполняющим обязанности руководителя этого комитета сегодня общались раза 3, наверное. У нас звонок, сейчас продолжим. Алло? Алло, слушаем. Алло. Слушаем. Кусам. Телевизора гецелох изут юрдам. Алло. На ожидание ушел звонок. Да. Продолжим с парламентом. Взаимоотношения. Да, активно работаем.
надо отдать им должное, они помогают. Иногда бывает такое, что мы сами что-то упускаем при подготовке нормативно-правовых актов, они высказывают свои замечания. Мы поэтому рука об руку работаем, потому что мы в любом случае в одной связке, на одном корабле, нам этот корабль нужно направить в прекрасное будущее. Ну, это правильно. Тут вопрос серьезный, потому что закон, как говорят, закон есть закон, его надо исполнять в этом плане. Но все равно поговорим об инвесторах. Что бы вы посоветовали инвестору, который хочет стремиться здесь что-то сделать, но как защитить свой бизнес и как свои инвестиции защитить? В первую очередь нанять грамотных юристов. Здесь или в России? Тут на учитывать... Там же законы. На самом да, понимаю. Но тут надо смотреть даже те, скажем так, при выходе, возьмем российскую практику, я просто сталкивался, я сам работал после окончания вуза, работал с иностранными инвесторами, поэтому знаю, как это в российской практике проходит. Как правило, иностранные инвесторы, выходя на рынок, берут и местного юриста, и того юриста оттуда, они сами, и они работают, как правило, в связке. Поэтому тут в данном случае нужно пользоваться, конечно, услугами российских юристов и местных. То есть есть возможность все равно прийти и сделать свой бизнес здесь? Риски, конечно, всегда есть, они разного уровня. У нас звонок опять. Нужно Алло. выходить. Алло. Алло, Кусава. Алло. Алло, Кусам. Кусам. Табовси. Advokatem mocht ten kaweje. Poterpiewsia wina. Bił. Тартар. Inna towi. Hoşo advokat avşe 1200 ya bino tefadorceni. Бомбарствен. Форста бомбарствен. Еще одна злободневная тема. На самом деле, 2 года назад у нас в республике изменился размер минимального размера оплаты труда. Если он составлял 1550 рублей, то на сегодняшний день он составляет 14 тысяч с копейками. Что касается того, о чем спрашивает телезритель, у нас действующий нормативно-правовой акт, это постановление правительства, по которому труд адвоката, назначенного либо следователем, либо судом человеку, он оплачивается по ставке 1 брод, но не выше 2500 в месяц. То есть получается положено 14, но не больше 2500. А что, нельзя изменить это? Мы сейчас работаем, но это опять же связано с финансами. Наши проекты сейчас находятся в Министерстве финансов на согласовании, но учитывая, что, сами понимаете, с 1550 до рост 10-кратный практически, до 14 тысяч, да. Поэтому соответствующий бюджет нужно чем-то наполнять, и у Министерства финансов есть объективные сложности. Мы их понимаем, на самом деле, Министерство финансов, но они нас сами тоже понимают, что этот вопрос нужно решить. Чем раньше, тем лучше, потому что, да, действительно, сложности просто есть. Закон нарушается. Да, просто, да, потому что реально невозможно исполнить эту норму. Ну да, потому что да. это... И от этого страдают, конечно, и адвокаты. Да. Что касается первой части вопроса телезрителя, того, что государство платит, с одной стороны, и нужно ли платить, тут все уже на усмотрение самого человека, если он считает подозреваемого, в данном случае обвиняемого, на его усмотрение, если он считает нужным вознаградить за работу своего адвоката, то... Ну, я думаю, только после успешной тут работы. Уже на успешно и неуспешно в любом случае надо смотреть, насколько качественно уже в процессе. К сожалению, иногда результат не зависит от адвоката. Да. Если изначально дело для адвоката проигрышное, главная его задача — это обеспечение прав своего подзащитного. Будет ли это, выразится ли это в оправдательном приговоре, либо смягчении и так далее, условия — это другой вопрос.
Да, сложно. Все сложно в этом плане. И по поводу инвесторов закончим тогда в этом плане. Значит, помимо того, что они должны нанять как бы то есть юристов. Задача юриста Да. оценить грамотно все риски, которые есть для его клиента, и постараться их нивелировать. Потому что некоторые риски, они снимаются за счет грамотно составленных юридических документов. И поэтому могут быть какие-то определенные риски, да? Риски есть всегда, абсолютно. Нет ни одного государства, инвестиций, в которые бы не были безрискованны. Другой вопрос, что уровень риска абсолютно разный. Ну, это и форс-мажор может влиять на это. Форс-мажор, но это отдельная история. Это отдельная уже история в этом плане. Олег, скажи, пожалуйста, вот послушав тебя, я уже сам хочу тебе помочь чем-то, вот я не знаю даже чем, просто-напросто, потому что столько работы у тебя, с одной стороны. С другой стороны, какие вот шаги вот ты хочешь предпринять, чтобы вот этот весь эшелон просто-напросто привести в рабочее состояние? Ну, у нас большие планы по законопроектной деятельности. Мы в начале года в коллективе обсуждали эти вопросы. Мы для себя наметили порядка 12-13 законопроектов, которые в текущем году должны обязательно принять. Помимо этого у нас возникает, это что называется плановая часть. Помимо этого у нас периодически возникают внеплановые проекты, о которых мы не подозреваем. Приведу пример. Вот у нас послезавтра сессия парламента, завтра-послезавтра еще и комитет. И мы выносим, на последнее заседание правительства я выносил вопрос о внесении изменений в закон о правительстве. По действующему закону о правительстве все члены правительства до 1 апреля должны представить справки о доходах в налоговые органы. Ну, когда в январе я позвонил руководителю налоговой службы, говорю: Владимир Владимирович, я хочу сдать, должным образом исполнить свою обязанность. Оказалось, что процедура не проработана, и более того, она практически невозможна. Поэтому мы оперативно подготовили проект поправок в Конституционный закон о правительстве, чтобы все-таки члены правительства смогли отчитаться. Это просто механизм будет другим образом, но все-таки члены правительства должны отчитаться. И такие вопросы у нас, хоть и мелкие, но они часто возникают, мы стараемся их решить. В любом случае, наша главная задача – это именно активная законотворческая деятельность. Скажите, пожалуйста, а у вас есть вообще желание или в планах открыть какой-то консультативный такой центр, куда может прийти человек, любой гражданин Республики Южная Осетия, проконсультироваться по поводу законов? Честно говоря, желание есть, но я бы не сказал, что есть какие-то планы уже в ближайшее время. Это, наверное, далекая перспектива. Пока мы готовы принимать, мы принимаем. Ко мне лично обращаются к остальным сотрудникам Министерства юстиции. Мы готовы консультировать по тем вопросам, которые можем, скажем так, пояснить, разъяснить, помочь. До дебатов в парламентские выборы вы сможете все коллизии между Конституцией и конституционными законами исправить? Или опять мы будем о них спорить? Что касается дебаты, это предвыборное, это уже избирательное законодательство, они находятся за рамками нашей компетенции. У нас все-таки сфера деятельности немного иная, но мы готовы помогать и Центральной избирательной комиссии, и парламенту, или администрации президента, тем органам, которые будут работать над этим законодательством. Было очень интересно с вами пообщаться, Олег. Большое спасибо, что сегодня пришел в нашу студию. И наше время просто уже истекло. И доброго вечера вам и всем, кто нас слушал и смотрел, тоже доброго вечера. Спасибо большое. Доброго вечера. Thank you.